Всем привет! Вы попали на канал Винрома. Я его ведущий Рома. Короче, мне сегодня пришла посылочка. Дрон. От компании... От компании Дрон для 14, а мне 10. Ладно. Вот она. Я попробую вообще штатив. И мы сегодня будем ее распаковывать. Да. Начнем. Так, вот здесь мы ее, короче, распаковываем. Здесь нет никакого скотча. На удивление. Я пробовал, но вообще крутой. Так, что мы видим? Мини-батарея. Провод для зарядки от компьютера. Надеюсь, видно. Вот пульт. И все. Записали лопасть, но они что-то потерялись, когда приезжали. Да ладно. Это реальность. Так, я уже хочу это все дело собрать. Вот такой. Вот. Здесь они из класса наклеены. Послушайте. Она. Батарея. Она сейчас работает. Здесь она работает. Я на удивление задыхнул дыханием. Она работает. Вставляем. Вы будете еще видеть запуск вошни в доме. Да, в доме. Не повторяйте. Так, пульт. Здесь батарейки. У нас батарейки. Все. Ну и... Так. Сейчас это все уберу дело. И вам я... Черт. Она мне только... Я ее заказал недавно за 85 рублей. За 85. Так. Надеюсь, вам все видно. Надеюсь, вам видно сейчас. Может, не взлет. Я эту штуковину не управлял. Так, ладно. Сейчас. Вот. Так, сейчас поставлю, чтобы вам было видно. Надеюсь. Так. Надеюсь, вам сейчас видно. Оно потеряло одно крыло. Спала. Так. Надеюсь, вам его видно. Подождите. Вот. Видно. Запускаю. Тихо. Так. Ау, больно. Ладно. Ставим. Полетел. Так, ладно, давайте. Вот. Сейчас вам покажу. Надеюсь. Это просто машина, наверное, для убийц. Не знаю. Пускаем. В смысле? Да. Ладно. Запуск. Я буду держать. Да она, блин, на меня полетела. Это реально работает. Помимо крыла, но оно работает. Смотрите. Я просто вот отойду вот. Оно будет перед камерой. Вот сейчас отойду. Ну что? Летит. Ну просто это круто. Дорогие ребята.
попробую. Черт, я не тую. Ладно. Просто нет. Я просто не понимаю. Она сделала кувырок. А вот так уже-то уже неудачно. Одно запустилось. Я сейчас поставлю на паузу. Сейчас посмотрим. Это просто, блин, круто. Сейчас попробую показать. Ну, попробую показать мертвую. Она показала мертвую петлю. Эту мертвую петлю. Я попробую вот сейчас вот. Нет, я никак его не замедленно нет. Ладно, короче, смотрите. Запуск этой машины. Так. Вот. Короче, вообще дрон настоящий. Кстати, мы скоро поедем до моей бабушки и увидите эту запись с дрона. Да, я оснащу его камерой. Видео про это не будет. Так что простите. Вот так-то. Кстати, у меня на заднем плане Windows 10 стоит. Компьютер с Windows 10, да. Я апгрейдился вообще. Короче, смотрите про дрона вообще. Дрон вообще крутой. Вот, запустился и куда-то полетел. А давайте мы попробуем, знаете, вот откуда начать. Вот с отсюда. Вот. С этой коробочки, где он был. Все. Сейчас оно должно прилететь, по идее. Смотрите, просто посмотрите на... У него такой ветер! Перевозки. Вообще. Надеюсь, вы чувствуете. Сейчас зачем вам на видео. Только видео смотрите. Хотя дома. Короче, дрон вообще какой-то бешеный, но он мне просто нравится. Если я... Так мне его нужно распутать, и все он будет. Заен. Так. Короче, до 10 будет заен. Заен. Конец будет. И финальный запуск. Так. Сейчас дождемся до 10. Все! Нет! Он умер! Он умер! Он умер! Он умер! Он умер! Дорогие друзья, финальный был неудачным. Он умер. Он работает.
Нет. Он работает, да? Все. Все, быстренько. Не. Я просто не подключился с пультом. Короче, вот такой дрон. Кстати, скоро будет видео егошнего полета, и вы увидите всю красоту дрона. Красоту от егошних глаз. Ладно, мы заканчиваем, дорогие друзья, с дроном. Сейчас его отключу. То есть фиолетовый, но не скоро. Вырубаем пульт на всякий случай, а то мы уже почти... Все, не фиолетовый. Ладно, а мы с вами прощаемся. С вами был Щелка из Билайн. И я, Рома. Это первая моя распаковка от дрона. Дрона. Такого. Квадрокоптера. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Удачи.